Глава 871. Усовершенствование небесного ледяного пламени. Великий старейшина. Услышав это, Хань Ли был ошеломлен. «Верно», — сказал старший боевой брат Чен с сияющей улыбкой. «Я не буду скрывать это от младшего боевого брата Ханя. Когда ты был на ранней стадии зарождающейся души, я думал назначить младшего боевого брата Лу великим старейшиной и попросить тебя поддерживать его. Но теперь, когда ты вошел в среднюю стадию зарождающейся души и проявил такие грандиозные способности, принеся честь нашей секте, титул великого старейшины по праву принадлежит тебе. У младшего боевого брата Лу нет претензий по этому поводу, поскольку титул должен принадлежать самому сильному культиватору в секте». Немного помолчав, Хань Ли ответил: «Большое спасибо за добрые намерения старшего боевого брата, но я не могу принять этот титул. Младшему боевому брату Ханю не нужно быть таким скромным». Лу Ло криво усмехнулся и сказал: «Ты уже взяли на себя роль во всем, кроме имени. Ты не можешь думать о том, чтобы я, культиватор на ранней стадии зарождающейся души, стал великим старейшиной секты номер 1 в государстве Си. Я не отказываюсь из-за скромности. Я просто не желаю обладать этим титулом. Старшие боевые братья должны знать, что я культиватор, чье сердце принадлежит пути культивации. Для меня, чем меньше вещей меня отвлекает от культивации, тем лучше. Таким образом, как я мог стать главой секты? В будущем я буду долгое время культивировать в уединении и буду слишком занят, чтобы вести секту. И самое главное, я только недавно присоединился к секте. Не говоря о низкоранговых учениках, я даже не знаю боевых племянников на стадии формирования ядра. Я недостаточно хорош в этом. Я не против быть обычным старейшиной секты, но титул великого старейшины должен принадлежать старшему боевому брату Лу». Но младший военный брат Хан, старший боевой брат Чен нахмурился и собирался продолжить его уговаривать, но Хань Ли внезапно прервал его. Он сказал серьезным тоном: «Если вы продолжите уговаривать меня, я буду вынужден покинуть секту дрейфующего облака». Старший боевой брат Чен испуганно переглянулся с Лу Ло из-за его непоколебимого отказа и потерю вежливости. Затем он сказал: «Хорошо, так как брат Хань сказал это, оставим эту тему до лучших времен». Выражение лица Хань Ли успокоилось, и он медленно сказал: «Хотя я не приму титул великого старейшины, я все равно буду присматривать за сектой в должности старейшины секты. Если ничего неожиданного не произойдет, я буду стараться изо всех сил, чтобы секта продолжала процветать в течение следующей 1000 лет». Старший боевой брат Чен лишь иронично рассмеялся и сменил тему на то, о чем мастер Сун хотел поговорить с Хань Ли. Хань Ли не скрывал это от него и вкратце рассказал, а затем добавил: «Со слов мастера Суна, похоже, существует связь с 7 духовными островами и огромным водоворотом. Они находятся по соседству с государством Си. Может, ты слышал что-нибудь странное о них?» «Что-нибудь странное?» «Нет, ничего такого. Слухи, которые ходят вокруг, в основном правдивы. Когда появился огромный водоворот и 7 духовных островов, мы отправили группу учеников для личного расследования, поскольку они находятся близко к горам мечтательных облаков, и обнаружили только то, о чем ходят слухи». Хань Ли вздохнул и сказал: «Раз так, значит, я не узнаю ничего нового, пока не встречусь с ними. Я надеюсь, что все так, как сказал мастер Сун. При поддержке божественной дьявольской молнии не должно быть никакой опасности». Лу Ло с тревогой добавил: «Однако тебе стоит быть осторожным. Учитывая, что 3 великих культиваторов небесного южного региона собрались все вместе, это дело не может быть чем-то обычным». «Приму к сведению», — сказал Хань Ли с улыбкой. «Однако я не верю, что они заставят меня пережить что-то слишком напряженное. На самом деле, с тех пор, как младший боевой брат Хан вошел в среднюю стадию зарождающейся души в столь юном возрасте и обладает способностями наравне с их, даже 3 великих культиватора не посмеют опрометчиво обидеть тебя», — Лу Ло усмехнулся. Хань Ли сдержанно улыбнулся и больше ничего не сказал. Трое больше ни о чем не говорили по дороге, и вскоре они вернулись в секту дрейфующего облака. Попрощавшись с Хань Ли, его 2 старших боевых брата отправились в официальный зал секты. Они собрали вместе своих важных учеников, чтобы проинформировать их о новом положении секты дрейфующего облака как секты номер 1 в горах мечтательных облаков. В то же время они обсудили несколько изменений и планы на будущее. Хань Ли же нанес визит в запретную зону, где был запечатан Наньгун Ван. Проведя там несколько часов, он ушел с усталым выражением лица и вернулся в свою пещерную резиденцию. Во время своего посещения запретной зоны он потратил много сил, используя секретную технику, чтобы исследовать состояние Наньгун Ван под проклятой печатью души. В результате он получил как плохие, так и хорошие новости. Хорошая новость заключалась в том, что ядро древней огненной жабы было действительно эффективным и ослабляло влияние проклятия на душу Наньгун Ван. Плохая новость заключалась в том, что влияние оказалось намного слабее, чем он ожидал. Трудно было сказать, сможет ли ядро снять проклятие.
Ему придется наблюдать за ней еще некоторое время, прежде чем он сможет прийти к выводу. К счастью, даже если демоническое ядро не сможет снять проклятие, оно ослабит его действие и даст Хань Ли больше времени для поиска решения. Через полдня Хань Ли был в своей комнате для уединенной. Он сидел, скрестив ноги, с закрытыми глазами. Он решительно отложил мысли о проклятии Наньгун Ван в глубины души, чтобы полностью сосредоточиться на культивации. Любое отвлечение внимания может привести к негативной реакции культивации. С тех пор, как Хань Ли вошел в скрытую комнату, он оставался в медитативном состоянии. Теперь, когда он успокоил свое сердце, он медленно открыл глаза и выплюнул маленький шар из золотых нитей. Шар сделал несколько кругов, а затем подлетел к его груди. Хань Ли взглянул на шар и, щелкнув пальцами, ударил по мечу лазурной печатью заклинаний. С раскатами грома золотой шар внезапно начал выпускать нити прекрасной золотой молнии. После этого шар золотого света несколько раз вспыхнул, и вся молния исчезла без следа, оставив лишь небольшой шар синего пламени. Как только появился шар синего пламени, Хань Ли открыл рот и выплюнул небольшой шар синего пламени, обвивая его. В мгновение эка пламя слилось воедино и вернулись обратно в рот Хань Ли. Хань Ли без промедления сделал жест заклинания и снова закрыл глаза. Он начал очищать последнюю часть небесного ледяного пламени, в которой он нуждался, чтобы управлять небесным котлом. Если он сможет контролировать его, ему не будет равных. Примерно через полгода Хань Ли вышел из состояния медитации и открыл глаза. Затем он щелкнул пальцем, вызвав маленький шар синего пламени. Он смотрел на голубое пламя с плотно закрытыми губами. Затем он щелкнул пальцем, и пламя замерцало, а затем приняло форму тонкой змеи. Огненная змея крепко обвелась вокруг его пальца. «Вперед!» — пробормотал Хань Ли. Огненная змея тут же выпустила пару огненных крыльев и быстро выстрелила в потолок комнаты. Она начала кружить в воздухе под потолком, а затем порхать по всей комнате. Хань Ли молча наблюдал за движениями огненной змеи, спустя промежуток времени, за который можно было выпить чашку чая, указал на нее. Огненная змея взорвалась, и рассеянные тлеющие синие угольки метнулись к Хань Ли и исчезли в его теле. В этот момент Хань Ли улыбнулся и пробормотал: «Похоже, небесное ледяное пламя стало намного быстрее усовершенствоваться. Вначале у меня ушло полгода на то, чтобы усовершенствовать одну нить, а сейчас на все пламя я потратил всего полгода». Затем Хань Ли задумчиво наклонил голову и похлопал по сумке для хранения. Он вызвал маленький котел в руке во вспышке лазурного света. Он был всего несколько дюймов в ширину, но был покрыт изысканными узорами. Хань Ли с задумчивым выражением уставился на небесный котел, а затем подбросил его в воздух. Котел вздрогнул и завис в воздухе. Хань Ли потер руки вместе и зажег шар синего пламени размером с кулак в своей ладони. Затем он положил свою вторую руку на шар пламени и неожиданно выстрелил потоком голубого пламени из обеих ладоней, ударяя шар синего пламени и заставляя его быстро расширяться. Через мгновение огненный шар вырос до размеров человеческой головы и начал пульсировать. Несмотря на сильное волнение пламени, оно не выделяло ни единого следа тепла. Хань Ли поднял голову, посмотрел на маленький котел и мысленно приказал огненному шару поразить его. Внезапно произошло нечто необычное. Маленький котел не взорвался от удара, а, скорее, слился с ледяным пламенем. Окутанный бушующим ледяным пламенем, небесный котел начал медленно поворачиваться. Хань Ли холодно посмотрел на маленький котел и прищурился. Вскоре он высвободил свое духовное чутье и погрузил его в небесный котел, внимательно изучая содержимое в поисках каких-либо изменений в котле от ледяного пламени. С течением времени хмурый взгляд Хань Ли стал еще более напряженным. Даже когда небесный котел был окутан усовершенствованным небесным ледяным пламенем, в нем не произошло никаких изменений. Хань Ли задумчиво опустил голову, а затем поднял ее и снова взглянул на котел. Его глаза засияли синим светом, и он направил все свое духовное чутье в глаза. Глава 872. Техника запечатывания артефакта. Вскоре после того, как Хань Ли активировал глаза духовного прозрения, он вздрогнул, будто обнаружил что-то. Он поднял палец к небесному котлу и выпустил несколько тонких нитей лазурной духовной ци, которая тут же исчезла из поля зрения. В мгновение синее ледяное пламя стало окружать котел, в результате чего он расширился с нескольких дюймов до 3 метров в ширину. На его поверхности стало возможным рассмотреть изображения ландшафтов, животных и других аспектов живой природы. При виде этого внезапного превращения Хань Ли спокойно встал и поманил к себе котел, заставив его переместиться к себе на метр ближе, паря в воздухе. Осмотрев его еще мгновение, Хань Ли провел рукой по ледяному пламени и прижал ее к котлу. В результате ледяное пламя вспыхнуло и закружилось в торнадо.
Затем послышался вопль дракона, и из торнадо появился трехметровый дракон из голубого пламени. Встряхнувшись, он исчез в котле. В этот же момент медный котел мгновенно стал синим, а изображения животных на его поверхности засияли ярким светом и, словно ожив, стали бродить по нему. Хань Ли был не в восторге от этого и быстро пронзил котел несколькими лазурными нитями, вливая в него поток духовной силы. Поглотив духовную силу, котел загудел. Пристально взглянув на котел, Хань Ли увидел, что на его поверхности стали появляться древние иероглифы. Вспыхнув синим светом, они начали собираться в воздухе на высоте 3 метра, образуя странное заклинание. Хань Ли поднял голову и неосознанно замедлил вливание духовной ци в котел, в результате чего иероглифы внезапно потускнели, а затем исчезли. Встревожившись, он поспешно возобновил поток духовной ци, и иероглифы снова засверкали бледно-голубым светом. Длина заклинания из древних иероглифов составляла всего около 1000 символов. Когда Хань Ли прочитал его, он сначала обрадовался, но потом его улыбка заменилась разочарованием. Иероглифы понять было несложно, это была техника управления небесным котлом. Иероглифы гласили, что существует 2 условия для управления котлом. Первое — нужно было усовершенствовать небесное ледяное пламя. Второе — своего рода древняя техника, известная как техника запечатывания артефакта. Эти техники были созданы для контроля божественного духовного сокровища и других эквивалентных ему сокровищ. Каждое древнее божественное духовное сокровище имело свою особую технику запечатывания артефакта. Эти техники нельзя было поменять между сокровищами, поскольку каждая из них имела свои особенности и способности. Поэтому существовало четкое разделение между обычными древними сокровищами и божественными духовными сокровищами. Только древние сокровища, которые имели технику запечатывания артефакта, могли считаться божественными духовными сокровищами. И только после культивации соответствующей техники его можно было запечатать в теле человека и усовершенствовать. Конечно, в отличие от обычных сокровищ, божественные духовные сокровища нельзя соединить с духовным чутьем. В этом отношении они похожи с дьявольскими артефактами. Чтобы получить влияние на духовную природу сокровища, нужно было использовать технику запечатывания артефакта, поскольку сокровища были размещены в их теле. В результате духовная природа божественного духовного сокровища постепенно изменится, чтобы стать подходящей для духовного чутья пользователя, и в конечном итоге достигнет стадии, когда можно будет полностью объединиться с сокровищем и использовать всю его мощь. И учитывая фантастическую мощь божественного духовного сокровища, пользователь становился вспомогательным элементом во время использования из-за нагрузки, которую оно оказывало на духовное чутье пользователя. Поэтому божественное духовное сокровище нельзя было использовать по пустякам, как свое собственное магическое сокровище, скорее требовался подходящий момент, который бы позволил его пользователю с легкостью победить своих противников. Таким образом, компромисс между удивительной силой божественного духовного сокровища заключался в невозможности использовать его немедленно, требуя от его владельца использования соответствующей техники запечатывания артефактов, чтобы сформировать духовную природу божественного духовного сокровища, а также некоторые трудности в использовании его во время боя. Хотя иероглифы на небесном котле объясняли все это простыми словами, Хань Ли чувствовал от этого мало радости. Дочитав заклинание, выражение его лица и вовсе стало мрачным. Хотя само заклинание было довольно простым, оно состояло из 3 уровней. Первый требовал, чтобы культиватор находился на средней стадии зарождающейся души, второй и третий требовали, чтобы культиватор находился на поздней стадии зарождающейся души и стадии божественной трансформации, что соответствовало уровню культивации. В результате он сможет использовать только небольшую часть силы небесного котла после того, как культивирует первый слой. Сильно разочаровавшись, Хань Ли убрал руку и прекратил вливать духовную силу в котел, в результате чего иероглифы мгновенно исчезли. Хань Ли смотрел на огромный котел перед ним с мрачным выражением на лице. Хотя он не знал, какая сила была маленькой частью мощи котла, у Хань Ли не было на это больших надежд. Могла ли она сравниться с формацией золотых мечей или высшим фиолетовым пламенем? Немного подумав, Хань Ли вздохнул и решил культивировать первый уровень культивации техники запечатывания артефакта. Это позволило бы ему хранить небесный котел в его теле, позволяя ему в дальнейшем культивировать его. С этой мыслью Хань Ли взмахнул рукавом, приблизив к себе котел в полоске лазурного света и мгновенно уменьшил его до первоначального размера. Затем, взяв в руки котел, он убрал его в сумку для хранения. После этого Хань Ли сел, скрестив ноги, и медленно закрыл глаза. Первый уровень техники запечатывания артефакта появился у него в голове, и он начал молча изучать его. Техника была не очень сложной, и Хань Ли потратил всего месяц, чтобы полностью ее осмыслить. Однако в иероглифах не говорилось, сколько ему придется культивировать небесный котел. К счастью, техника запечатывания артефакта работала сама по себе.
Пока божественное духовное сокровище хранилось в теле, его духовное чутье постепенно влияло на духовную природу сокровища. 2 месяца спустя Хань Ли вышел из уединения. Понимание техники запечатывания артефакта прошло намного быстрее, чем он ожидал, что позволило ему запечатать небесный котел в его теле. Остальное время он использовал материалы, которые ему дал старший боевой брат Чен, а также останки марионеток из зала небесной пустоты, чтобы изготовить одну марионетку ранней стадии зарождающейся души. Дело было не в том, что у него не хватало материалов, чтобы изготовить больше. Изначально у него было достаточно материалов, чтобы изготовить 4 марионетки, но техника их изготовления оказалась настолько сложной, что Хань Ли, к большому разочарованию, удалось изготовить одну. Излишне говорить, что великой марионетке монарха расщепления души также требовалось много высокоранговых материалов. Вероятность успеха создания этой великой марионетки была еще меньше, поэтому, возможно, ему понадобилось бы собрать в несколько раз больше материалов для дополнительных попыток. Когда он упомянул этот вопрос, монарх расщепления души гордо объяснил, что техника создания — это то, что он создал сам, и что нет необходимости беспокоиться об этом, поскольку он просто не потерпит неудачу. Если бы он действительно потерпел неудачу, то ошибка, скорее всего, была бы в самой технике создания. Услышав, что ему не придется собирать еще больше материалов, Хань Ли вздохнул с облегчением. Теперь, когда он вышел из уединения, он, в первую очередь, навестил Наньгун Ван в запретной зоне и осмотрел состояние проклятия, а затем вернулся в свою пещерную резиденцию и потратил несколько дней на то, чтобы изготовить духовные таблетки, полезные для формирования ядра Мупейлин. Затем он попрощался со старшими боевыми братьями Ченом и Луло, а затем отправился на 7 духовных островов, чтобы встретиться с мастером Суном. Хотя старший боевой брат Чен и Луло были заняты приобретением новых источников для секты, они лично проводили Хань Ли из гор мечтательных облаков, что улыбнуло Хань Ли. После того, как Хань Ли покинул секту дрейфующего облака, он направился на север в полоске лазурного света. 7 духовных островов находились к северу от государства Си. Говорилось, что если пролететь один день через бесконечное море, можно увидеть огромный водоворот и 7 духовных островов. Неделю спустя Хань Ли оказался на краю бесконечного моря, но прежде чем он увидел 7 духовных островов, он уже почувствовал удивительное изменение в море. Хотя морская вода была такой же мутной, как и раньше, теперь она была слегка голубоватого оттенка. Своим духовным чутьем он заметил мелкую рыбу и другую жизнь в этой воде. Страшных морских зверей, которые первоначально жили в этих водах, нигде не было видно. И самым заметным из всех изменений было изменение близлежащей духовной ци. Пролетев полдня, Хань Ли в конце концов почувствовал огромный источник духовного ци вдалеке, а также 7 небольших духовных колебаний ци поблизости, так называемые 7 духовных островов. Сгорая от любопытства, Хань Ли невольно ускорился. Заметив несколько точек в море, он увидел, что перед ними летела небольшая группа культиваторов. Среди них было 5 культиваторов заложения основ и одна женщина в роскошной мантии на стадии формирования ядра, которая, очевидно, была их лидером. Хань Ли не стал скрывать себя и встретился с группой культиваторов. Естественно, они приветствовали его, как только увидели. Когда женщина в роскошной мантии увидела Хань Ли, она глубоко поклонилась ему после краткого удивления и с уважением сказала: «Здравствуйте, старший, я ученица секты гармоничной связи. Я получила приказ от моего начальства заблокировать этот участок моря. Могу я спросить, что привело вас сюда?» Не отвечая ей, Хань Ли нахмурился и пробормотал: «Заблокировать?» Похоже, даосист Сун был прав. Здесь действительно есть какая-то проблема. «Может быть, вы старейшина Хань из секты дрейфующего облака?» — сказала женщина, внимательно осмотрев Хань Ли. «Верно, я Хань Ли. Мастер Сун пригласил меня сюда. Тебе нужно сначала доложить обо мне, прежде чем я смогу войти». Когда группа культиваторов услышала имя Хань Ли, они пришли в смятение. Глава 873. Бесконечная дьявольская ци. На данный момент репутация Хань Ли гремела по всему миру культивации небесного южного региона. На лицах группы культиваторов невольно отразился след благоговения. Не осмеливаясь оскорбить его, женщина поспешно ответила: «Поскольку это старейшина Хань, нет необходимости докладывать о вас. Старейшина Сун уже приказывал пропустить вас, как только вы прибудете. Я провожу вас на остров Духовной Черепахи». Хань Ли кивнул с бесстрастным выражением на лице и больше ничего не сказал. Затем женщина приказала остальным культиваторам остаться здесь и стала показывать Хань Ли дорогу. Они полетели к черной точке вдалеке, что была островом 30 километров в диаметре.
Зная, что Хань Ли здесь первый раз, женщина тщательно объяснила: старейшина Хань — это остров Духовного Феникса, основание секты гармоничной связи. Он соседствует с островом Духовной Черепахи, который является основой секты Великой Правды. Хань Ли взглянул, куда указала женщина, и обнаружил, что остров все еще слишком далеко, чтобы его разглядеть. Однако он смог ощутить огромный духовный источник в другом направлении, который испускал мощные колебания духовной ци. Источником этого огромного количества мощной духовной ци, очевидно, был водоворот. Хань Ли думал об этом, летя за женщиной. Примерно через 2 часа он прибыл на остров Духовной Черепахи. Этот остров был немного больше, чем остров Духовного Феникса, и его очертания напоминали черепаху, как и предполагалось по его названию. Приблизившись к острову, женщина послала талисман для передачи голоса, в результате чего тут же появилась полоска белого света. Когда Хань Ли увидел этот знакомый свет, он остановился и послал голосовую передачу на расстоянии: «Это ты, господин Даосист Сун? Не стоило приветствовать меня лично». Мастер Сун Дада широко улыбнулся, услышав Хань Ли, и ответил: «Хе-хе, господин Даосист Хань выполнил свое обещание, так что в этом нет ничего удивительного». Затем он подлетел и остановился в 100 метрах. Затем свет исчез, обнажив силуэт даосского священника. Хань Ли улыбнулся и отдал ему честь. Мастер Сун приказал женщине вернуться, а затем повернулся к Хань Ли с улыбкой на лице. «Господин Даосист Хань, следуй за мной в мою пещерную резиденцию. Я уже проинформировал господина Даосиста Вея. Дьявольский конкорд сейчас занят и не сможет прийти». «Все в порядке, идем», — спокойно ответил Хань Ли, и они сразу же отправились в путь. По дороге Хань Ли пронесся мимо всего острова своим духовным чутьем и бессознательно нахмурился. У острова была очень богатая духовная ци, которая охватывала диаметр примерно в 5 километрах. На острове было всего несколько культиваторов, но каждый из них обладал высоким уровнем культивации, вопреки ожиданиям Хань Ли, который полагал, что тут будут низкоранговые культиваторы. Это был тоже повод для сомнений. Вскоре после этого Хань Ли последовал за мастером Суном в недавно созданную пещерную резиденцию. Пещерная резиденция была расположена в непримечательной каменной горе, но вырезана была аккуратно. Хань Ли проследовал за мастером Суном в большой зал, и они оба заняли место. Затем он предложил Хань Ли чай и начал разговор. Старый даосист, казалось, избегал упоминать причину, по которой он пригласил сюда Хань Ли, и вместо этого рассказывая Хань Ли о близлежащих морях, о сектах, занимающих 7 духовных островов, а также о нескольких свободных культиваторов, которых он должен знать. Казалось, что мастер Сун не планировал ничего ему говорить, пока не прибудет Вэйвуэ. Хань Ли был разочарован этим, но ничего не сказал об этом и продолжил беседу с мастером Суном. Спустя промежуток времени, за который можно было закончить обед, в пещерную резиденцию прибыл Вэйвуй, и мастер Сун вышел, чтобы поприветствовать его и проводить в зал. Хань Ли поздоровался с Вэйвуэ, как только увидел его. При виде его Хань Ли заметил, что кожа Вэйвуэ была безупречной, а цвет лица — здоровым. Он, казалось, оправился от своих ран в долине падения демонов и выглядел довольно энергичным. Хань Ли нашел это странным. Насколько ему известно, Вэйвуэ должен был потерять огромное количество жизненной силы в долине падения демонов. Поскольку он выздоровел так быстро, казалось, он использовал немало ценных лекарственных таблеток. Вэйвуэ быстро сел и спросил: «Брат Сун, ты говорил об этом с Хань Ли?» «Конечно, нет», — сказал мастер Сун со спокойным выражением лица, «нам лучше сказать об этом вместе. Раз ты прибыл, тебе лучше начать, а я после дополню». Подумав немного, Вэйвуэ согласился: «Хорошо. Нельзя откладывать это дело, иначе нас постигнет катастрофа». «Катастрофа?» Услышав это, на лице Хань Ли вспыхнула тревога. Казалось, этот вопрос был довольно важным. «Господин даосист Хань, нужно вкратце ввести тебя в курс дела. Это связано с высшим демоном». Слова Вэйвуэ потрясли Хань Ли. Он тревожно спросил: «Разве высший демон не бежал из-за тяжелых ран?» «Так и есть. Однако разве ты не считаешь, что гигантский водоворот появился здесь случайно?» Вэйвуэ торжественно сказал: «Водоворот появился в бескрайнем море, как только высший демон сбежал. У водоворота мы нашли кое-какие доказательства. Господин даосист Хань должен знать, что, пока мы его преследовали, высший демон убил несколько кланов совершенствования, а также несколько небольших сект. Позже мы обнаружили, что все эти кланы и секты, по слухам, обладали дьявольскими артефактами. В результате демону удалось приобрести 3 таких дьявольских артефакта. Рядом с огромным водоворотом была также секретная зона, где мы обнаружили останки одного из украденных дьявольских артефактов, словно они были разрушены великой силой. В результате мы подозреваем, что высший демон прибыл сюда, в бесконечное море, прежде чем нам удалось окружить его и прогнать.
Немного пробормотав про себя, Хань Ли спросил, что-то не так с этим водоворотом. Ты бы не стал говорить об этом так серьезно, если бы он не был связан с высшим демоном. Брат Хань верно говорит, сказал мастер Сун с горькой улыбкой, и если бы этот водоворот только высвободил духовную ци, мы бы не стали уделять этому много внимания. Важнейшая проблема заключается в том, что этот так называемый водоворот на самом деле является центром огромной формации, которая была давно запечатана. 7 островов являются лишь частью этой ограничительной формации. Теперь ты понимаешь, насколько серьезен этот вопрос. Ограничительная формация. Что она сдерживает? Хань Ли тут же изменился в лице. Хотя он не знал точно, насколько велика эта формация, он мог представить ее масштаб, учитывая расстояние между 7 островами. Вэй Вуй ответил, у нас есть представление о том, что это за формация, но я не буду вдаваться в подробности. Важно то, что она имеет отношение к царству высших демонов, а также к высшему демону. Брат Сун расскажет остальное. В конце концов, именно он первым нырнул на дно водоворота и увидел, что там было. Мне рассказать. «А разве ты не видел сам, когда прибыл?» — спокойно спросил даосист Сун. «На дне огромного водоворота бесконечное, непостижимое количество дьявольской ци. Она подавляется огромным количеством чистой духовной ци водоворота, вероятно, в результате огромной формации. Если это произойдет, огромная катастрофа обрушится на небесный южный региона, исказив всю его мирскую духовную ци. Мы подозреваем, что еще хуже то, что лежит под морем. Это наверняка тесно связано с дьявольской ци». Вэй Вуй сказал с беспомощным тоном, но теперь, когда господин даосист Хан здесь, он должен был сам это видеть. Ядро великой формации уже разрушено, и водоворот постепенно высвобождает свою духовную ци. В конце концов наступит день, когда он больше не сможет подавлять дьявольскую ци. Когда дьявольская ци высвободится, она поглотит как минимум половину небесного южного континента и сделает его необитаем для людей. Поскольку секта дрейфующего облака брата Ханя находится так близко к бесконечному морю, ее это коснется в первую очередь. Услышав это, Хань Ли был ошеломлен. Подняв бровь, он равнодушно сказал, «Поскольку вы, 3 великих культиваторов, вызвали меня сюда, у вас должен быть способ решения этой проблемы, прежде чем она станет катастрофой. Если нет, то я, тем более, беспомощен перед лицом этого. Огромное извержение дьявольской ци может нанести огромный урон секте дрейфующего облака и остальным, и дьявольскому, и праведному да не будет ни намного лучше. Только союз 9 наций сможет избежать дьявольской ци из-за их удаленности от бесконечного моря, но ее влияние наверняка затронет и их, потеря пригодной для культивации ци на половине континента наверняка вызовет войну между многими сектами. После того, как мы обнаружили эту огромную опасность, мы сразу же начали исследовать ее, чтобы предотвратить это бедствие. В результате мы обнаружили нечто невероятное, связанное с формацией. Она как-то связана с Великой Империей Цинь. С этими словами он посмотрел на мастера Суна со странным выражением на лице. «Великая Империя Цинь?» С тревогой спросил Хань Ли. «Ты знаешь, где мы нашли эти записи?» Мастер Сун криво улыбнулся и заговорил беспомощным тоном. «Ты имеешь в виду?» Внезапно Хань Ли что-то понял, и на его лице появилось удивление. Похоже, господин даосист Хань догадался об этом, криво улыбнулся мастер Сун. Информация, которую мы получили в этой древней пластинке, которая была скрыта в моей секте бесчисленные годы назад. Моя секта изначально была ветвью одной из 3 великих сект Великой Империи Цзинь, секты Великой Правды. Кроме того, нас отправили на небесный южный регион, чтобы присматривать за древней формацией. Глава 874. Изучение водоворота. Твоя секта произошла из великого государства Цзинь. Невольно спросил Хань Ли. Верно, вздохнул мастер Сун. Однако это произошло бесчисленное количество лет назад. Помимо нескольких специфических древних искусств культивации, наша секта не имеет никакого отношения к нашей первоначальной секте. Это держалось в тайне, но из-за сложившейся ситуации я случайно обнаружил древнюю запись, упоминающую об этом, внутри скрытой области нашей секты. Хань Ли задумчиво спросил, господин даосист Сун, говорится ли в древних записях что-нибудь о древней формации или способе, как избежать бедствия, что под ней? Мастер Сун сказал серьезным тоном, хотя в записи упоминается, что печать чрезвычайно важна и наша вечная обязанность — охранять ее, в записи не упоминаются какие-либо конкретные детали. К счастью, в нем упоминался примерный состав ограничительной формации. Мы собрали небольшую группу мастеров по созданию ограничительных формаций и, потратив несколько лет на исследование, нашли способ восстановить формацию. Затем Вэй Вуй добавил, но этот метод требует не только большого количества высокоранговых культиваторов.
Одному человеку придется войти вглубь дьявольской ци и поместить пластину формации в казанное место. Вот почему мы хотели тебя, господин Даосист Хань. Только твоя божественная дьявольская молния сможет предотвратить повреждение тела дьявольской ци. Услышав это, Хань Ли нахмурился, но через мгновение он спросил спокойным тоном: «Кажется, вы изучали этот метод какое-то время, но я только недавно вернулся в секту дрейфующего облака. Как вы планировали поместить пластину формации вглубь дьявольской ци, пока меня не было?» Когда Вэй Вуэ и Мастер Сун услышали это, они невольно переглянулись между собой. «Похоже, от тебя ничего не скрыть», — с улыбкой сказал Мастер Сун. «Изначально мы собрали много мощных сокровищ, специализирующихся на защите от дьявольской ци, и поместили их в культиваторов, практикующего технику защиты от дьявольских искусств. Однако мы провели исследования с помощью этой группы культиваторов, дьявольская ци оказалась слишком грозной, а шансы на удачу оказались невелики. Шанс на успех был менее 50%. Однако все иначе с божественной дьявольской молнией господина Ханя. Как известно, она способна сдерживать дьявольскую ци, и эта задача для тебя не должна быть сложной». «Так и есть». Слегка улыбнулся Хань Ли, а затем с яркими глазами сказал: «Верно, что для меня это задание будет легким по сравнению с остальными в небесном южном регионе, однако сначала я бы хотел взглянуть на эту ужасающую бесконечную дьявольскую ци. Я не хочу подвергать себя опасности понапрасну». «Разумеется. Сейчас дьявольский конкорд следит за дьявольской ци под гигантским водоворотом. Ты можешь взглянуть прямо сейчас. В конце концов, чем раньше дьявольская ци будет запечатана, тем лучше», — Мастер Сун согласился, не задумываясь. Вэй Вуэ тоже кивнул в знак согласия. При виде этого Хань Ли почувствовал себя спокойнее. Это дело не выглядело ловушкой, так что проблемы быть не должно. Затем они сразу же покинули пещерную резиденцию Мастера Сун и метнулись на запад в направлении гигантского водоворота. Пролетев более 50 километров, они, в конце концов, достигли области моря, покрытой туманом белого света, в небе над которым кружилось большое облако радужного света, напоминающего перевернутый водоворот. Между белым туманом и радужным облаком чувствовала едва различимая и странная связь. При виде этого на лице Хань Ли появилось удивление. Он сразу же почувствовал своим духовным чутьем, что и туман, и радужный свет содержали большое количество чистой духовной ци. Оно во много раз превосходило то, что могли произвести духовные источники. «Значит, это гигантский водоворот», — пробормотал Хань Ли. Мастер Сун указал на область и сказал: «Верно. Дьявольский конкорд в настоящее время должен находиться на близлежащем рифе. Давайте пойдем и поговорим с ним». Затем Хань Ли направил свое духовное чутье в этом направлении и увидел крупного человека в черной одежде, сидящего в 5 километрах от него. Когда Хань Ли высвободил свое духовное чутье, дьявольский конкорд внезапно открыл глаза и холодно посмотрел в сторону Хань Ли, а затем встал. Его тело размылось, и он появился в воздухе. В этот момент Хань Ли и другие уже летели к нему. Приблизившись, Мастер Сун остановился и радостно окликнул: «Господин Даосист Дьявольский конкорд». «Прибыл господин Даосист Хань. Кажется, мы скоро сможем восстановить древнюю формацию». «Отлично. Я рад, что господин Даосист Хань согласился помочь нам. С его божественной дьявольской молнией он наверняка сможет мгновенно сделать это». Несмотря на слова, дьявольский конкорд совсем не улыбался, а с холодным пренебрежением смотрел на Хань Ли. Хань Ли был немного удивлен, увидев это, но, подумав об этом, слегка улыбнулся. Поскольку божественная дьявольская молния специализировалась на сдерживании дьявольской ци, она также была разрушительной для культиваторов дьявольских искусств. Учитывая, что дьявольский конкорд был лучшим культиватором дьявольского да, он не мог слишком сильно радоваться этому. Дружеская встреча Мастера Суна с ним, скорее всего, помешала дьявольскому конкорду проявить какую-либо враждебность. Хань Ли внутренне покачал головой. Хотя он чувствовал себя несколько мрачно из-за этого, он не принял это близко к сердцу. С его нынешним уровнем культивации, даже если дьявольский конкорд попытается убить его, у него будет более чем достаточно силы для собственной защиты. Тем не менее, Хань Ли твердо верил, что дьявольский конкорд не решится на такую глупость. Когда Вэй Вуэ сообщил дьявольскому конкорду, что Хань Ли собирается взглянуть на дьявольскую ци, дьявольский конкорд просто нахмурился, а затем кивнул в знак согласия. Под руководством всем троих Хань Ли направился к гигантскому водовороту. Через мгновение гигантский водоворот вошел в поле зрения Хань Ли. Водоворот был около километра в ширину. И, как ни странно, он не брызгал морской водой, а скорее испускал нити чистой духовной ци. Сочившаяся духовная ци собралась в тумане над водоворотом и переливалась от солнечного света, создавая прекрасное зрелище.
Хань Ли глубоко вдохнул влажный морской воздух и почувствовал, как его сердце дрожит от чистой духовной ци поблизости. Если водоворот высвобождает столько духовной ци за каждый день своего существования, очевидно, он обладает невероятным ее количеством. Поскольку он не мог видеть глубь водоворота сверху, тело Хань Ли вспыхнуло светом, и он полетел к центру водоворота, надеясь осмотреть его поближе. Поднявшись над ним, Хань Ли почувствовал огромную силу, которая давила на все его тело и втягивала в водоворот. Он тут же покрыл себя лазурным световым барьером и, полагаясь на свой уровень культивации, смог стабилизировать себя. Вздохнув с облегчением, он посмотрел вниз с помощью своих глаз духовного прозрения. В этот момент трое великих культиваторов тревожно наблюдали за Хань Ли. Вэйвуй повернул голову в сторону и сказал тяжелым тоном: «Брат Сун, помнится, старейшина из моей секты, культиватор на средней стадии зарождающейся души, упал более чем на 30 метров, прежде чем смог стабилизироваться. Об этом мне тоже сообщили», — сказал мастер Сун с выражением шока на лице. Сила притяжения водоворота невероятно сильна. Даже мы были застигнуты врасплох и были поражены этим. Вэйвуй щелкнул языком и обнаружил след восхищения. Так и есть. В прошлом я чувствовал, что уровень культивации господина Ханя немного странный, поскольку он явно глубже, чем у обычных культиваторов. Теперь, когда он вошел в среднюю стадию зарождающейся души, его магическая сила стала еще чище. Я действительно не знаю, каково его основное искусство культивации. Это удивительно. Совершенно непонятно, мастер Сун был в замешательстве, хотя существуют высокоранговые искусства культивации, которые могут значительно увеличить магическую силу культиватора, их либо невероятно трудно культивировать, либо в них есть какой-то серьезный недостаток. Неизвестно, какой вид искусства культивации использует господин Хань. Дьявольский конкорд молчал, но выражение его лица было мрачным. В этот момент фигура Хань Ли размылась, и во вспышке лазурного света он снова появился рядом с тремя великими культиваторами. Хань Ли спокойно сказал: «Этот водоворот, очевидно, обладает удивительной духовной ци и невероятно мощной силой притяжения. Я не знаю, насколько он глубок и в чем заключается опасность. Из-за огромного расстояния и плотной духовной ци наше духовное чутье не способно проникнуть слишком глубоко. Если мы хотим изучить дьявольскую ци, нам остается только заглянуть в его глубь. Хотя мы сможем противостоять силе притяжения, господину Ханю лучше использовать защитные сокровища во время спуска. Кроме того, внизу есть много маленьких водоворотов, которые могут быть опасны. Как насчет того, чтобы я спустился вниз с тобой?» — предложил мастер Сун. Восхищенный его предложением, опасения Хань Ли полностью исчезли. «Тогда я вынужден побеспокоить тебя. Было бы здорово, если бы ты сопровождал меня». Хань Ли и мастер Сун быстро превратились в лазурную и белые полоски света соответственно, исчезнув в водовороте. Остались только Вэйвуй и дьявольский конкорд, и они молча смотрели на водоворот в полной тишине. Через некоторое время дьявольский конкорд повернул голову и спросил: «Брат Вэй, что ты думаешь о господине Хане из секты дрейфующего облака?» Вэйвуй слегка улыбнулся и ответил, что я думаю о нем. «Что ты имеешь в виду?» Глава 875. Глубины дьявольской ци. Дьявольский конкорд фыркнул и холодно сказал: «Почему господин Даосист Вей спрашивает, если ты уже знаешь ответ? Не говори мне, что ты не боишься того, кем он может стать. Поскольку он уже вступил в среднюю стадию зарождающейся души в столь юном возрасте и обладает такими мощными способностями, к тому времени, как он достигнет поздней стадии зарождающейся души, у нас больше не будет нашего нынешнего положения в небесном южном регионе». Вэйвуй взглянул на дьявольского конкорда и загадочно улыбнулся. «Хех, моя точка зрения немного отличается от твоей. У тебя другое мнение». «Какое? Разве у тебя есть уверенность в том, что ты сможешь подавить его после того, как он достигнет поздней стадии зарождающейся души?» «Подавить? Зачем мне это делать? Я самый старый из 3 великих культиваторов небесного южного региона. Мне осталось жить лет 100. Даже если бы был реинкарнацией истинного бессмертного, он не смог бы достичь поздней стадии зарождающейся души через 100 лет. Но и в этом случае, даже если он полностью подавит небесный южный региона, какое это имеет отношение ко мне?» Услышав это, дьявольский конкорд сказал: «Брат Вей готов позволить одному человеку силой отнять у тебя все, что ты так старался получить. Если бы ты объединился со мной, я бы пошел тебе на уступки». «Мне это не интересно», — прямо ответил Вэйвуй. «Неужели брат Конкорд не видит, что уже слишком поздно принимать меры? Я бы поддался на искушение этому предложению, пока он был на ранней стадии зарождающейся души, но теперь его способности не слабее наших, несмотря на то, что мы на разных стадиях.
Я не заинтересован в том, чтобы стать врагом культиватора своего уровня и не хочу навлечь на свою секту бедствия. Брат Конкорд, ты лучше всех знаешь, что кого-то, нашего уровня, победить сложно. Даже если мы устроим засаду вместе, этого будет недостаточно. Конечно, если бы ты смог создать ловушку, похожую на ту, что мы использовали для борьбы с высшим демоном, это была бы другая история. Затем воевой добавил, но, как я понимаю, тебе лучше его не провоцировать. В конце концов, этот человек может в будущем объединить небесный южный регион. Не забывай о могучих культиваторах стадии божественной трансформации, которые в прошлом объединяли его. Услышав это, дьявольский Конкорд задумался и больше ничего не сказал. Тем временем Хань Ли и Мастер Сун погрузились на глубину около 10 километров в водоворот. Под сильным давлением духовной ци им приходилось спускаться довольно медленно. Хань Ли уже вынул свой синий световой щит и окутал свое тело барьером синего света. В этот момент более 30 полос золотого света начали быстро кружиться вокруг его тела, уводя его еще глубже в водоворот. Мастер Сун с легкостью углублялся. Вокруг его тела вращался всего один белый летающий меч, но он мог легко разрезать слои белой духовной ци в водовороте и следовал за Хань Ли. Хань Ли почувствовал след восхищения при виде этого. Как он и ожидал, эксцентрики на поздней стадии зарождающейся души были уникальными. С этой мыслью Хань Ли охватил свое окружение своим духовным чутьем. Он смог высвободить его примерно на 40 метров вниз, а затем сила давления отразила его. Своими глазами духовного прозрения он видел чуть ниже, чем 100 метров, однако он видел только туман. Также его глаза духовного прозрения видели появление духовных водоворот, что позволяло ему их избегать. Конечно, Мастер Сун заметил, насколько ловко Хань Ли избегал скрытых водоворотов духовной ци до их появления, в результате чего он был под еще большим впечатлением от Хань Ли. Самого же Мастера Суна совершенно не волновало, что Хань Ли потенциально мог достигнуть поздней стадии зарождающейся души и объединить небесный южный регион. И если он не ошибался, Хань Ли был культиватором, который искренне преследовал небесное Да и потратил бы свою жизнь на усердную культивацию, вместо того, чтобы заниматься чем-то, что могло бы причинить ему ненужные неприятности. В противном случае, Хань Ли, конечно, с легкостью мог захватить контроль над государством Си. Согласно сообщениям праведного Да о состоянии Си, когда Хань Ли находился на ранней стадии зарождающейся души, а затем вошел в среднюю стадию, он не проявил никакой тенденции к жажде власти, в результате чего Мастер Сун мог спать спокойно. Спустя промежуток времени, за который можно закончить обед, Хань Ли прикинул, что он уже спустился на глубину более 30 километров, и невольно взглянул вверх, однако белый туман духовной ци закрывал ему обзор. Учитывая огромное давление, которому подвергались летающие мечи Хань Ли, он считал, что только культиваторы средней стадии зарождающейся души способны опуститься на эту глубину. И если бы не тот факт, что его искусство, меча лазурной сущности, обеспечивало более глубокую магическую силу, чем культиватору его уровня, давление для него могло бы стать большой проблемой. Как только Хань Ли погрузился в его мысли, Мастер Сун крикнул ему: «Господин Хань, мы скоро прибудем на дно. Будь осторожен». «Большое спасибо, брат Сун». Хань Ли быстро пришел в себя и посмотрел вниз. Перед ним предстало ослепительно белое сияние, и, увидев это, Хань Ли невольно замедлился. Через мгновение Хань Ли и Мастер Сун остановились примерно в 20 метрах над белым световым барьером. С помощью своих глаз духовного прозрения Хань Ли мог четко видеть бесчисленные нити дьявольской ци. Глядя на световой барьер, Хань Ли пробормотал: «Вот что подавляет дьявольскую ци. Это будет довольно хлопотно». Мастер Сун объяснил: «Верно, количество дьявольской ци превратило ее в пропасть. Неизвестно, насколько глубоко она уходит внутрь. Не стану скрывать от тебя, мое искусство культивации обладает некоторыми защитными свойствами от дьявольской ци, и я попытался войти. Но я смог достичь глубины около 300 метров, а затем был вынужден повернуться. Что касается как дьявольской природы, так и ее количества, то это не то, что обычные культиваторы могут коснуться. Культиваторы дьявольского Даа, практикующие древние дьявольские искусства, получат огромный всплеск культивации, если они коснутся этого, но, к сожалению, их души рассеются». Хань Ли кивнул, слушая его и уставившись на дьявольскую ци за световым барьером, молча размышляя над этим вопросом. Немного подумав, Хань Ли сказал: «Брат Сун, подожди минутку. Я собираюсь взглянуть и посмотреть, насколько грозна эта дьявольская ци. Будь осторожен, брат Хан». Мастер Сун не был удивлен действием Хань Ли. Не говоря ни слова, фигура Хань Ли несколько раз расплылась, а затем кончик его ноги коснулся светового барьера. Затем полоса лазурного меча ци длиной фут выстрелила, мгновенно пробила световой барьер и попала в дьявольскую ци, а затем исчезла без следа. Хань Ли немного удивился, но вскоре он что-то понял.
Световой барьер был эффективен только против дьявольской ци, ему не нужно было бы прилагать никаких усилий, чтобы пробиться сквозь него. С этой мыслью золотые полосы мечей, вращающиеся вокруг него, загрохотали и заискрились дугами молнии, создавая вокруг него гигантскую сеть молний. На данный момент его понимание и постижение божественной дьявольской молнии достигло невероятных глубин. Сделав жест заклинания руками, сеть молний быстро сжалась и мгновенно обернулась вокруг его синего светового барьера, создав вокруг него огромный шар молнии. Его летающие мечи сжались до размера в несколько дюймов по его приказу и влетели в его рукав. Сделав это, Хань Ли молча прошел сквозь световой барьер и без какого-либо сопротивления вошел в дьявольскую ци. Прогремел гром, и черная дьявольская ци набросилась на него, но раскаты молнии разгоняли дьявольскую ци, непрерывно взрываясь вокруг него. Хань Ли не двигался. Он просто стоял на месте, наблюдая, как божественная дьявольская молния проклинает облака дьявольской ци. В результате дьявольская ци быстро восстановила свою первоначальную форму и снова набросилась на него со всех сторон. Хань Ли нахмурился, и его сердце ушло в пятки после того, как он увидел скорость, с которой его божественная дьявольская молния поглощалась. Он задумчиво наклонил голову и углубился в дьявольскую ци. На данный момент Хань Ли не собирался распространять свое духовное чутье через световой барьер. Концентрированная дьявольская сущность ци, что была под ним, могла испортить духовное чутье культиватора, нанося огромный вред любому, кто достаточно глуп, чтобы сделать это. На данный момент его единственный вариант — использовать глаза духовного прозрения, чтобы заглянуть внутрь. Тем не менее, даже с их помощью он смог заглянуть только на 10 метров. Спустившись на глубину около 600 метров, Хань Ли остановился и огляделся по сторонам, а потом вернулся. Когда мастер Сун увидел, как появился Хань Ли, он улыбнулся ему и сказал: «Божественная дьявольская молния очень сильна. Ты мог оставаться внутри в течение такого большого периода времени без малейшего вреда. Она заслуживает своей великой репутации». «Это было не так много», — спокойно ответил Хань Ли. «Поскольку дьявольская ци не находится под чьим-либо контролем, она легко рассеивается. Давай вернемся и поговорим наверху». Мастер Сун кивнул в знак согласия. Затем Хань Ли извлек свою золотую молнию, вызвал летающие мечи и вернулся на поверхность. Когда они вышли на поверхность, Вэй Вуэ спокойно спросил их: «Ну что там?» «Господин даосист Хань, с помощью своей божественной дьявольской молнии ты можешь свободно перемещаться внутри дьявольской ци?» Немного подумав, Хань Ли ответил: «Я уже все проверил, но прежде чем согласиться, я должен сначала спросить вас, где вы хотите установить пластину формации. Если место находится слишком глубоко внутри дьявольской ци, я боюсь, что даже моя божественная дьявольская молния не сможет ее сдерживать». Дьявольский конкорд предложил: «Давайте вернемся в пещерную резиденцию и обсудим конкретное место». Пластина формации все еще находится в руках мастеров создания ограничительных заклинаний. Нужно сначала забрать пластину, тогда и поговорим. В конце концов, пластину формации было нелегко создать, поэтому мы не можем потерять ее в процессе.